Найдите охраняемый контейнер и доставьте его содержимое на базу. Не дайте группе атаки заполучить содержимое контейнера. Продумайте тактику и выстроите оборону. Конец связи. Ай, блядь! Этот парень был из тех, кто просто любит жить. お前はもう死んでいる。何？ Сидит еще. Молодцы, хорошая работа. А, понял. Сейчас, короче, планирую просто их всех расхуярить там. Дальше как получится. Я... Знаешь, Контейнер открыт. Доставьте бумаги на базу. Я... Да-да. Это было круто. Вы показали им, как надо. Не дайте группе атаки заполучить содержимое контейнера. О, Продумайте здравствуйте. тактику и выстроите оборону. Конец связи. Сенсор. ну что, погнали. Погнали. Чё, десенсорная связь? Тут давай прям. Не. У нас остался один. Заверши задание. Найдите охраняемый контейнер и доставьте его содержимое на базу. Удачи. Ой, я тебя потерял. Ой, блядь. Трахнул чем. Ставь сенсоры. Чего на... Блядь. Действуйте согласно плану. Кстати, мина есть? Чё за хуйня? Я самое удивительное, я кого-то из них на самом деле убил просто. Потом вылажу, вижу кого-то. И такой, думаю, свои, не свои, смотрю, оранжевый, думаю, так, свои. И тут ты начинаешь стрелять, ты такой, так, подожди, вроде не свои должны. Я думаю, может, что забыл? Смотришь на экипировку, вроде свои, выбегаю еще раз, стал опять по мне стрелять, думаю, так, подожди, может, я у кого-то что-то украл. Вообще веселье было.